Добрый вечер всем симферопольцам, всем крымчанам и всем э, зрителям, которые смотрят нас. Вы знаете, я абсолютно уверен, что Крым, симферополь, Севастополь действительно намного лучше, чем Анталия. И точно мы все верим, что вы будете крупнейшим мировым центром туризма. Но когда мы говорим о Крыме, когда мы планируем будущее Крыма, то мы всегда помним, что это не только туристический город, это еще здравница, здравница Украины. И всегда мы говорим о том также, что Симферополь, Крым, Севастополь – это еще большие производственные центры, это еще те регионы, которые имеют очень большой сельскохозяйственный потенциал. Поэтому я считаю, что вот как раз такое комплексное развитие – это наша перспектива, комплексное развитие Крыма. Я э, всех вас приветствую. Очень хотелось бы увидеть всех на выборах. Очень хотелось бы получить такую мощную поддержку Крыма э, для партии регионов. Симферополь, вы еще с нами? Э да, конечно, конечно. Как слышите, Симферополь всегда с вами. И сейчас рядом со мной находится министр образования и науки, молодежи, молодежи и спорта, автономии, кандидат по избирательному округу номер один от партии регионов Виталий Надзос. Уважаемый Сергей Леонидович, я сегодня хочу от имени всех крымчан выразить самые искренние слова благодарности президенту Украины, правительству Украины за то внимание, которое уделяется Крыму в решении наших крымских проблем. Мы очень надеемся на наше дальнейшее сотрудничество. Поддержите нас, а крымчане всегда поддержат и президента, и правительство Украины. В августе Кабинет министров Украины принял государственную программу «Вода Крыма». Для крымчан это очень важная социальная проблема. Мы, конечно же, нуждаемся в ее решении, а для решения нужны, конечно, деньги. Скажите, пожалуйста, мы можем рассчитывать на системное финансирование? Спасибо большое. Будем надеяться. Будем надеяться, что все просьбы крымчан будут услышаны и выполнены. Киев? Дорогие крымчане. Э если мы говорим о таких серьезных инфраструктурных проектах, как вода Крыма, вы можете рассчитывать на полную поддержку здесь, в Киеве. Но мы прекрасно понимаем, что этого мало. Для того, чтобы развивался Крым как промышленный, как туристический центр, необходимо еще больше электроэнергии. И вы уже имеете, вы уже обладаете самой большой в Европе солнечной электростанцией. В ближайшее время начнется мощное строительство еще одной мощной электростанции. Вы увидите новые дороги, которые пройдут по восточному берегу Крыма. Я уверен, что вы получите мощную поддержку из Киева. Спасибо большое, Сергей Леонидович. Спасибо большое, Симферополь. Все так и будет, поверьте мне. И вот вы, Сергей Леонидович, не зря назвали Севастополь в своей речи, потому что мы остаемся в Крыму, только движемся немножечко южнее, еще к морю, в город герой Севастополь. Вы нас слышите, Севастополь? У вас еще лето, правда? Добрый вечер, Киев! Вас снова приветствует город Герой Севастополь. Добрый вечер, Добрый вечер э, севастопольцы! Добрый вечер! Мы э, очень рады видеть вас всех вместе. И вы знаете, когда мы вспоминаем или говорим о Севастополе, для нас это прежде всего город такой мощной славы, город на который сразу вся страна равняется как на такой центр военно-патриотического воспитания. Поэтому мы рады всех вас видеть. Севастополь, расскажите, кто с вами рядом находится сейчас? Рядом со мной сейчас находится председатель Севастопольской городской организации ветеранов Украины, контр-адмирал в отставке Рыбак Сергей Сергеевич. Уважаемые Киев, города Украины, город-герой Севастополь от имени всех ветеранов города Севастополя от 120 тысячной армии приветствует вас всех и желает вам добра, счастья, а партии регионов выполнения всех ее обещаний. Уважаемый Сергей Леонидович, наш город благодарит президента за его социальные программы, благодарит правительство и президента за то, что наш интернациональный город, мы долго об этом говорили, город-герой Севастополь, это город интернациональный. Он состоит из 80 наций и национальностей. Мы спасибо говорим за то, что у нас, мы в этом году праздновали вместе Черноморский флот Российской Федерации и военно-морские силы Украины. Праздник военно-морского флота мы провели вместе. Мы за это вам большое спасибо. И хотели бы обратиться еще с одним вопросом. Рядом стоят со мной люди, которые штурвали Самургоду, освобождая город Севастополь. От имени всех ветеранов у нас большая просьба. С 1982 -го года у нас строится на мысе Хрустальном памятник, победителям. Нам бы очень хотелось, чтобы он был достроен к 70-летию победы. Спасибо вам за ваши добрые дела, за все хорошее. А партии регионов победы на выборах. Самого доброго. Киев. Дорогие друзья, вы знаете, я тоже недавно был в Севастополе и очень порадовался тому, что, скажем, мы смогли за очень короткий период времени построить ту же больницу. Ничего такого масштаба в области здравоохранения в Севастополе не строилось 30 лет. Мы смогли построить объездную дорогу. Мы сегодня заканчиваем, и я уверен, до Нового года мы закончим э, вот этот... Узкий переход, переезд, который э, через железную дорогу, который, э, мне кажется, очень долго беспокоил э, транспорт э, Севастополя. И решая такие задачи, я абсолютно уверен, что мы должны помнить о нашем прошлом. Мы сегодня собрались накануне выборов, и действительно сегодня, может быть, время говорить о будущем. Но, говоря о будущем, мы должны помнить, что нам его кто-то помог создать. И я благодарен ветеранам, которые сегодня пришли на праздник партии регионов. Спасибо вам большое. И мы берем на себя обязательство закончить данный объект, о котором вы сказали. С праздником вас!